Тайни Бани — произведение, которое изрядно так ошарашило любителей шарить за фэндомы, любителей визуальных новелл, да и сам факт того, что игра от русских, которые изображают визуально наши традиционные ценности, очень подкупает пройти эту игру. Сегодня в этом видео история старшего брата Антона, его семьи и его друзей наконец закончится, ибо все 5 эпизодов вышли. Целых почти что 6 лет фанаты ждали эпизод за эпизодом, и теперь мне придется рассказать эту сказочную, но очень мрачную и страшную историю. Заранее благодарю разработчиков игры, которые вежливо предоставили доступ к законченной истории еще до глобального релиза. С их помощью я смогла побольше разобрать все детали игры и концовки, чтобы сделать это видео. Еще раз большое спасибо. Ну а я начинаю. История начинается с маленького старшего брата Антона и младшенькой сестрички Оли, которые кушают за столом и разглядывают рисунки инием, на что они похожи и так далее. Пока мама грозно заставляет детей кушать, Антон видит на стекле лису, а Оленька видит сову, которая бесследно исчезает, ибо, видимо, просто почудилась. Эпизод 1. Прилети, сова. Семье пришлось переехать из другого города, поскольку отец нашел новую работу в этом месте, причем Карина, мама главного героя Антоши, раньше жила здесь, а это подтверждает отскребенное имя на дереве под столом. В общем, семейке пришлось переехать прямо в дикую глушь, где ничего не видно и не слышно. Кроем сознания, Антон иногда вспоминает свою покойную бабушку, что раньше рассказывала небылицы про диких зверей в лесу, ибо там опасно, а если вдобавок будешь непослушным ребенком, то хозяин леса заберет тебя во тьму. А я говорю, похоже. Не-а. Похоже. Прекратите! Ну что за дети? Что за дети? Родители сами не в восторге от этого переезда, поэтому прорезается спорная атмосфера между ними. Оля очень сильно боится быть одна, ибо та же сова мерещится ей не только на стекле, но и везде, где только можно. Сейчас идут зимние каникулы, а Антон пойдет в школу только послезавтра, но при этом очень сильно переживает, как и любой другой ребенок, когда вливается в новый школьный коллектив. Антон видит в окне, как какие-то звери играют во дворе, веселье зверей резко угасает, а все тот же Антоша отлично помнит, что говорила бабушка при смерти. Оля немного не спится, ибо ей так же страшно, как и главному герою. Поэтому успокаиваем маленькую сестричку и идем с ней смотреть. Мультфильмы на кассетах. Первый кошмар Антона. Утром к нам пожаловали милиционеры, которые спрашивали про пропавшего мальчика Вовочку. Видите ли, пропал он без вести, а если что-то узнаем, то обязательно нужно позвонить. В лесу очень опасно, говорит милиционер, так что лучше дома сидеть. Антон вдруг захотел погулять, но мама его не отпускает. Хитростью обманываем маму, отвлекая ее внимание. Забираем на холодильнике записку с номером милиционера Константина Владимировича. Выходим на улицу, и Антон замечает варежку на ветке. Нас всячески пытаются напугать, но так как я очень смелая девушка, забираю варежку и быстро улепетываем домой. Интересный факт. Раньше, когда вышел только первый эпизод, то если Антон заберет варежку, то его позже съест огромный волк. Но сейчас все по-другому. Антон успешно добирается до дома и объясняет маме, что, возможно, варежка принадлежит Вовочке, ибо перчатка вся окровавлена. Но мама не верит и считает это все за розыгрыш, ибо перчатка уже не кровавая, главному герою все померещилось. К сведению, у Антона есть некая болячка, из-за которой происходят галлюцинации, поэтому на протяжении всей его жизни он принимает специальные таблетки. Попался! У Оли не получилось нас напугать. Складываем новую улику в виде варежки, теперь у нас есть номер милиционера и варежка. Попомните эту шуфлядку, ибо от нее будет зависеть весь сюжет игры в дальнейшем. Оля у нас озорная девочка, и она еле-еле упрашивает брата посмотреть мультики на телевизоре. Сквозь помехи показывают интересную передачу про лес, в котором живет наша семья. Пропавшая на то время девочка Сеня и про хозяина леса. А если однажды ночью, проснувшись, вы увидите глаза в окне, то скоро, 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 скоро. Передачу удалось записать на кассету, что в дальнейшем поможет. И укладываемся спать. Завтра в школу. Эпизод 2. Время поиграть. Антон просыпается утром, кроме спящей Оли. Дома никого нет, а нам сегодня в школу. Идем посреди жуткой темени, где издаются страшные звуки, запугивая главного героя. И навстречу встречаем маленькую девочку, которая что-то кушает. Она подходит к нам, угрожает, но... Знакомьтесь, это Алиса.
Девочка с маской лисы, которой я буду домогаться на протяжении всего прохождения игры. И в скором времени, ребятушки, вы меня поймете. Оказывается, Алиса просто кормила свою собачку Жульку. Алиса у нас очень чудная. Пока ты со своей семьей будешь спать, подкрадемся близко-близко и станцуем Макарену. Чё? Эй, Макарена! Что меня в ней очень привлекает. Она предлагает сладости за просто так, что, конечно, настораживает. Ну, блин, это же жвачка турбо. За нее можно и рискнуть. Пусть там в ней хоть и лезвия будут. Все равно возьму. Из диалогов с Алисой я понимаю, что она живет в лесу. Да и вообще она не человек, а настоящая лиса без родителей. Ну и разумеется, она в очередной раз подтверждает, что в лесу водятся очень опасные звери. И что все люди в поселке носят маски. Что бы то оно ни значило. И да, к слову, Алиса тоже подписана на мой телеграм-канал, где постится в основном Фури меми. А Фури мемы она, оказывается, очень даже обожает. Поэтому, если я вас как-то заинтересовала, то ссылочка в описании и QR-код на экране. Подходим вместе с Алисой в школу. Алиса пошла по своим делам, ну а мы, естественно, учиться. Видим первых персонажей: Катя, ее мама-учительница и толстый прыщавый Семен, который задирает главного героя уже с порога до конца учебного дня. Успешно полапали Катю, причем случайно, и это дополнительный повод для Семена отмудохать Антона. Я пойду по пути смелого мальчика, который не боится постоять за себя. Слушай, ты... Давай, продолжай, очкарик. Че примолк? Нам всем очень интересно. Если еще хоть раз меня... Натронул и чё? Еще хоть раз! Тронул! А вот еще! И еще! И еще! Ха! Ударяем Семена, и теперь мы в еще большей опасности, чем до этого. Тебе пиздец! Знаете, это слова разработчиков, которые мне дали полную игру со словами «иди ищи все концовки игры, делай еще плюс 100-500 выборов на протяжении более 30 часов игры». Господи, как же мне было больно. Давайте дальше. Перед нами представляется еще одна одноклассница Полина с музыкальными талантами. Полина очень справедливая, смелая, добрая, а самое главное, пожалуй, самая красивая девочка в этой игре. И она настолько идеальна, что создает эффект зловещей долины. Одноклассница восторгается нами, хвалит за проявленную смелость, да и вообще хочет с нами потом погулять. При этом Антон думает о Полине в образе Алисы. В этом что-то есть, не находите? Отдай свое сердце! Итак, делаю выбор в сторону Алисы, ибо Алиса мне больше нравки, гуляем с ней, играем в снежки и все такое. Веселье прерывают хулиганы, среди которых, конечно же, авторитетный Семен, вместе с ним криклявый Бяша и грозно-серьезный Рома. А Алиса в это время пропадает. Стычка с этими хулиганами обязательно, при всем при этом в нашем портфеле оказалась маска зайца. Вот уж кто нам ее постарался подбросить, да? Нам предлагают выбор: либо опускаемся как чмошник, либо опять заступаемся за себя. Опускаем как следует Семена. За этот поступок Семен и Бяша резко начали нас уважать и приняли за своего. Видите ли, это была проверка на вшивость. Жирный уволок наши очки, поэтому братки помогают дойти до дома. На черной улице, в черной подворотне, стоит черный-причерный гараж. И он знает о тебе все. Где ты живешь, что любишь, с кем дружишь. Наверняка слышал о пропавших детях. И это тут не первый год происходит. Все местные знают, кто здесь замешан. Даже взрослые. Вообще, везет тебе? Ты вон в лесу, считай, живешь. Он к тебе так просто не сунется. Тупо сечет, что среди деревьев будет выделяться. А у нас эта хрень может где угодно поджидать. Иногда в конце переулка или возле дома. А еще идешь такой себе ночью, и тут раз, он стоит. Где совсем недавно пусто было. Дверь открыта, внутри мрак. И тут как? Ладно, проехали. По дороге Рома рассказывает о местной небылице, о черном кровавом гараже, куда похищали детей. Бяша был одним из похищенных детей, но смог выбраться оттуда. Но при этом очень сильно боится того случая, прям аж до заикания. К слову, еще замечаем мужика с заячьей губой, который виднеется уже не первый раз. Резко наши братцы сменяются на Алису, которая продолжает помогать ГГ дойти до дома, и она тоже знает про черный гараж, где всплывают образы Сенечки и Вовочки, что дает понять, что в живых их уже больше нет.
Встречаем зверей леса, где среди них сам хозяин леса. Он намекает, что скоро мы обретем роль зайца среди зверей, надевая на нас маску. Отец чудом нас находит, а Алисы нет. Братцев тоже нет. Ну давайте уже пойдем поскорее нахер из этого леса. Оля тоже познакомилась с Алисой, мельком проскальзывает образ Кати, которая начинает унижать Антона, говоря, что его отец скрывается, поэтому и переехал в дикую глушь, что Антон ненормальный, поэтому он пьет таблетки и другие прочие гадости. Он тебя на другую променял. Не из нашей школы. На Алису. Да, М? да. На Алису. Мне она больше нравится. Иди на... Почему она, Антон? Почему? Потому что она круче, интереснее. Ты какая-то скучная. Это был второй очередной страшный сон. Образ, притворяющийся Олей, пытается заманить нас к себе. Но настоящая Оля, тоже как и мы, не спим. Это был один из зверей леса, сова. Несмотря на то, что она максимально пыталась напугать нас, все равно спасибо за возврат очков. Следующим же кадром нам показывают объявление о пропаже мальчика Семена. Эпизод 3. Дыбом волчья шерсть. Хоть и Семен тот еще урод, но не заслужил такой участи. Приходим в школу, и в гости в класс заглядывает милиционер Константин Владимирович, который проводит лекцию о безопасности детей. Пока он ведет лекцию, можно в крысу поглядеть улики и сведения о пропаже Семена, где находим его печатку. Печатку мы забираем и рассказываем дополнительно, как выглядел предполагаемый похититель. Я решила нарисовать фоторобот того мужика с заячьей губой. Уж больно он смотрится подозрительно. Я бы даже сказала, по-бандитски. Костя нас очень сильно хвалит, и этот фоторобот очень поможет в поисках. Все в классе нами восторгаются, да и Антон, оказывается, блещет крутыми навыками рисования. Наши новые закадычные кентафарики тоже позавидовали. Плюсом рассказали историю Бяши. Бяша просто проспорил, постучал в гараж и там все остальное. Там Бяша и начал заикаться. Вместе с пацанами мы как Вольтрон и будем держаться вместе до конца. У одного пацаненка они стыбзили фотоаппарат. Роме он не особо-то и нужен, зато картинка с жвачки Турбо, ой, как ему нужна. Итак, камень, ножницы, бумага. Спустя несколько попыток выигрываю фотик у Ромы. Фотик нам, чувствую, очень понадобится, особенно для будущих улик. Полина продолжает к нам клеиться, отдает тетрадку для заполнения анкеты. Тут уже есть и Рома, и сама Полина. Заполняем свою анкету. Подмечу, что главная мечта Антона — посетить Диснейленд. Рома с Бяшей намудрили темку, чтобы Рома смог понравиться Полине. По итогу наш зайчик будет играть роль хулигана, а Рома рыцаря в блестящих доспехах, который спасет Полину. Отлично. Бяша, меняешь пол. Ты теперь тёлочка. Гуляй. Порепетировали и хватит. Возвращаемся домой, где Олечка рассказывает, что мама сегодня впала в истерику, размахивая ножом. Папа сначала смеялся, а потом начал плакать. В общем, все персонажи в этой истории постепенно, так же как и Антон, сходят с ума. Ну что, как вам вид? А ведь многие дети нового поколения даже не знают об этой заставке. Возможно, это к лучшему. Переговариваемся с Полиной, а пацаны уже на подходе. Полина еще вкидывает, что ей тоже пора. Рома мы в бите не просим, ибо мы четкий пацан. Бяша нас немного торопит, потому что... Это уже не Бяша. Да и новые звери леса, волчок, нас тоже дико пугает, а позже появляется моя обожаемая Алиса. Алиса тоже мельком говорит про Диснейленд, что подтверждает, что Алиса является Полиной, околдованная хозяином леса. Просто иногда дети играют детей, а иногда играют зверей. Медвежутка, Семен, волчок, Рома, лиса, Полина и совенок Бяша. Главная загадка остается хозяин леса. Тоже он и является ли он реальным человеком, либо же это просто кошмар леса. Звери нас всячески подначивают и проводят аналогию с Луной. Каждый зверь леса обязан откусить кусочек от Луны, что зайчику еще не подвластно. А теперь и Катька пропала. Ее, конечно же, не жаль, но нравится она мне больше, чем Полина. Нет, я не мазохистка, но должна заверить, что Катя такая прям как Йеннифер из мира Ведьмака. Все равно ее жаль. Эпизод 4. Бьем копытом озимь. Бяша краем уха слышал девчачий крик этим утром, что намекает на Катю. Дорисовываем. От нефиг делать рисунок, где мы стоим на Луне с Алисой. Ну а теперь настало время играть спектакль. Полина ударяет чехлом из-под скрипки Антона, унижая Рому, что это неправильный поступок. На Полину мы особо не рассчитываем в плане отношений, поэтому Антон уговаривает Полину простить Рому. Якобы Рома очень влюбился в Полину и готов ради нее на все. Рома с Полиной пошли до ее дома, а мы вместе с Бяшей пошли ждать Рому. Нужно же ведь побольше разузнать про пропажу
гаражу Кати. Находим злочастный черный гараж, который мы ранее видели. Бяша испугался, а мы вместе с Ромой обследуем гараж. Находим похищенную Катю в мясорубке. Рома случайно нажимает кнопку, и тут начинается вкуснятина. Кишки, кровь, где-то убийство и все такое. Когда вышел 4-й эпизод, весь интернет прям ссался с этой концовки, где перемалывают Катю. Именно этот эпизод и заставил меня пройти эту игру, поскольку весь ТикТок был переполнен очередными спойлерами. А я спойлеры капздец как не люблю. Спасти Катю не удается, зато с помощью фотика делаем фотку улики. Точнее, косички волос Кати. Обещаем Роме не рассказывать никому про то, что он случайно нажал на кнопку мясорубки. Возвращаемся в родной дом. Родители, как обычно, ссорятся, причем между строк упоминаются те самые слова от Кати про дележки отца, из-за которых семье пришлось переехать. А наши друзья в кавычках уже ждут за окном. Господи, как же Николас махает лапами. Это так прикольно. В конечном результате зверя нас приводит в волшебный ледяной замок, где Дедушка Мороз одаривает брата с сестрицей вкусными сладостями. Но всем нам очевидно, что это наглая ложь. Дед Мороз превращается в хозяина леса, по-всякому запугивает детей, если они не поедят сладости. Замок рушится и превращается в тот самый гараж. Должна подметить, что у Антона все же иногда проскальзывают нотки будущего злодея, но при этом внутренний в нем заяц может защищать его сестру. Алиса хоть и пытается обмануть нас, говоря, что приняв конфеты, то все у нас будет хорошо. Но я верю, что она искренне хочет для нас самого наилучшего. Какое посмешище! Только попробуй, и я вырву твой поганый язык и засуну глубоко в клаку, ты безмозглая курица! Это было мощно, Антон. Сестра вот-вот умрет от обморожения и от того, что половины Оли уже нет. На этом заканчивается 4-й эпизод. Эпизод 5. Зайчик кушать принеси. Антон снова просыпается от кошмара, что можно подумать, что все, что было до этого, лишь жалкий сон. А это значит, никто не умирал. Но Оля заболела, отчего родителям придется каждому по раздельности найти доктора и найти лекарства в такой-то глуши. А наша задача оберегать сестренку. Жулька решила зайти к нам домой. На протяжении всего сюжета игры нам дают понять, что если мы не хотим становиться одним из зверей леса, то, чтобы не сдохнуть самим, хозяин леса заставляет нас кормить их самому. Жульку, конечно же, очень жалко, но для меня жизнь сестры превыше собаки. Уж извините. Собаку пришлось убить, как бы это противно не выглядело, но оказалось, что не зря, ибо в собаке был паразит, которого мы тоже убили. Мельком также показывают Алису, которая кормила этими конфетами и собаку. Теперь вы понимаете, почему я отказалась от сладостей. Мертвечину от подобия собаки я помещаю в холодильник на всякие пожарные. Все еще продолжаем ждать своих родителей и успешно их дожидаемся. Они, конечно, немного в шоке от мазни на полу, но это не главное. Отец как бы замечает, что он находится в морозильнике и заставляет это выбросить по дороге, чтобы маман не спалила. Нас хватают и резко опять появляемся в этом гребаном гараже. Будучи связанным, еще замечаем какого-то мальчика в этом гараже. Добрый Рома катался с Костей по округе, и они наконец-то нашли этот гараж. Рома меня освобождает, заодно вытаскиваем и Катю из мясорубки, что подтверждает тот факт о придуманности смерти Кати. Еще Рома находит разорванный кроссовок Бяши, намекая на его кончину. Бяша хоть тот еще персонаж, но в этом и была его прелесть. Эх, жаль этого добряка. Мясорубка немного потяпала Катю, перебинтовывая ей раненую ножку, а она очень добро на нас смотрит и искренне благодарит. В школе Полина нас хвалит за поступок, да и приглашает ее проводить после уроков. Короче, она все еще клеится к нам. Ох, как же она задолбала, честное слово. А Катя теперь на костылях, зато живая. Что? Ты тормоз? Что они там делают? К шкафу подвинулся очкарик. На полу. Что? На полу грязь. Я не дежурный сегодня. Это грязь с твоих копыт. Убрал! Ты почему стоишь, Кать? Смешно же. Лилия Павловна, тут Петров насвинячил. Да-да. Вот жду, пока он за собой уберется. Серьезно? Убери. Это твое спасибо. Чисто. Может, Ваше Величество уже сесть. Что ж, хорошая работа. Кстати, сама себя вытаскивай в следующий раз, дура. Петров! Все, попался. Что ты себе позволяешь? К директору! Быстро! Так-то он прав.
Могла бы и поблагодарить. Он ей вообще-то жизнь спас. Прости меня, Антон. Я злюсь на свою ногу, а не на тебя. Прости. Я и правда дура. Может, сядешь уже? Но, Лилия Павловна... Ладно, садись, Петров. Давайте уже начнем урок. Ни с того ни с сего Катя снова на нас гонит, унижая при всем классе, но стоило было Антону высказаться, как Катя раскрывается, причем раскрывается прям как аленький цветочек. Говоря по-простому, Катя просто зла на тот факт, что чуть не лишилась жизни. Приходит Костик и вручает грамоту за проявленную Антоном отвагу. Короче, гип-гип, ура. Катя после этого случая проявляет еще большую заинтересованность и просит проводить ее домой. Встает выбор, Полина или Катя. Вы, короче, знаете мой выбор. После Кати тут же появляется Ромка, а Полина в эту же секунду проявляет всю неразделенную любовь к Роме. Ромка то, Ромка сё. Шалава. По дороге Катя плюсом рассказывает много полезной инфы, например, то, что у Полинки дед Харитон в край сбрендил и бывал момент, когда он лечился в психушке. Да и сам Харитон слил маму Бяши тоже в психушку. А отец Ромы наркозависимый и лупил в удобное время своего сына, отчего его тоже закрыли в психушку. Катя также кидает знаки внимания Антону, говоря, что Антон ей очень нравится, а то, что она себя ведет так гадко, таким образом она пыталась привлечь внимание Антона. У парочки все хорошо, прям аж до дома дошли. Вот так вот. Картина маслом, как в сериале бразильском. Ну, молодец, мальчуган, как несет-то, а? Люди добрые, поглядите. А говорят, американское кино молодежь попортила. Есть еще добрые молодцы. Настоящий кавалер. Женись на нем, Катька, как подрастешь. Обязательно! Поготовили вместе, покушали, да легли вместе на кровать. Видится загадочная темная тень, которая очень похожа на Олю, которая постоянно осыпает Антона словами «Проснись, Антоша». Казалось бы, глюки, и нужно просто принять таблетки, но я считаю, что это все наглая ложь. И я отказываюсь принимать таблетки. В ту же секунду добрая атмосфера сменяется на жестокую. Все звери леса к нам приходят, мы никого никогда не спасем. Везде кровь, кишки, воспоминания с мясорубкой и прочее. Оля нас будет, вот теперь мы с вами в самой, что ни на есть, реальной реальности. После того, как мы выпили таблетки на кухонном столе, Антон уснул на полу, и все это было сном. Родители не возвращались, а мы никуда не уходили. Сначала пытаемся позвонить Роме, что безуспешно. А позже, так как в самом начале игры мы забрали записку с номером Константина, вбиваем его номер. Тихонов рассказывает, что похитителя они поймали благодаря Антону, однако Антону с Олей угрожает лютая опасность, поэтому просит его немедленно приехать к Антону. Милиционер сначала не верит, но улики мы собирали не просто так, а для того, чтобы доказать ему, что все дети мертвы. Главный пруф является та передача про хозяина леса, которую смотрел и Тихонов, думая, что это ложные воспоминания. Печатка, варежка, фотография — все это главные доказательства, что мы не сошли с ума. Но звонок обрывается, рискнем еще раз, открываем дверь, где входит Полина с Ромой. Они, конечно, в недоумении, что происходит, но в этот же момент звери нападают на дом. Отчасти звери не могут в него проникнуть из-за креста, который раньше был освящен покойной бабушкой Антона. Звери хотят, чтобы я их накормил. Выбираю тухлую собачатину, лишь бы немного выиграть время. Зарыться, конечно, можно, но никогда звери пытаются сжечь твой дом. Максимально быстро выбираемся из дома, помогая Оле встать. Все еще живы, но надолго ли? Неужели это конец? Все умрут? Они тут! Убийцы тут! Машину! Живо! Тихонов примчал к нам на помощь. Гоняя по всему поселку, пытаемся угнать от этих зверей, но в конечном итоге врезаемся. Все целы. Выходим наружу, обороняемся. Антон с топором, а Костя с автоматом. И вот снова появляются наши главные злодеи.
хозяин леса, бес, черт, козел, как вам удобно, совенок, то бишь Бяша, и медвежутка, ныне Семен. Картинка отлично показывает, что я была права и что все дети были подвергнуты колдовству. Ведь сейчас с нами Антон, либо же Волчик, которого нет, Полина, Алиса, ну и Антон Зайчик, который так и не успел сыграть свою роль. К слову скажу, что каждый раз, когда происходит нечто ужасающее, то играет мелодия флейты. Запомните этот факт. Теперь же Костян верит нам и постепенно начинает вспоминать свое детство. Хозяин леса уговаривает Костю надеть маску, дабы получить воспоминания. Он вспоминает, что будучи маленьким ребенком, Костя был одним из них. Он был первым волчонком, который тоже ел детей, а вместе с ним была и первая зайчиха, которая тоже повзрослела, как и Костя. В одной ситуации где-то произошел пожар, где погибло много детей и таких же подобий зверей. Хозяин леса сжег маски вместе с воспоминаниями, но выжили и забыли все только эти двое. Казалось бы, все в звери в сборе, а значит пора полакомиться зверям детьми. Но первый волк Костя недоволен прошлым и поступком козла, от чего отрекается от служения бесу. Теперь настал его черед быть вожаком стаи. И тут начинается бойня. Алиса вместе с Ромой неожиданно пропадают, а мы вместе с Олей укрываемся в машине до тех пор, пока все не уляжется. Чтобы защитить свою сестренку, появляется еще один выбор: одевать ли маску зайца Антону. Ну а если мы уж решили до талого гнуть линию человечности, мы же ее и продолжим. Зайчиха вот-вот хочет нас всех растерзать, но из-за Олиных криков и воплей Зайчиха начала в своей голове вспоминать свою человечность, называя детей своими. Я думаю, тут нетрудно догадаться, что первой зайчихой была мама Антона, Карина. Тем более она уже здесь и жила раньше, в этом поселке. Зайчиха убегает и оставляет детей в порядке. Вроде все улеглось. Рома погиб, Алисы не видно, Костя тоже погибает на наших глазах, совенок сдох вместе с медвежуткой, остается полураненый хозяин леса, но неожиданно появляется Алиса, которая в последний раз пытается сделать нас зайцем. Извини, Алиса, как бы я тебя не любила, но... отказываюсь. Добиваю хозяина леса и встречаем папашу на машине. Благо он нас подобрал и рассказал, что дружки того мужика с заячьей губой попытались его убить. Но все хорошо закончилось. А мама почему-то пропала. Что еще доказывает, что мама и есть та зайчиха. По дороге подбираем еще Полину, облитая вся кровью. И предстоит новый и последний выбор. А стоит ли ее обнимать, ребятушки? Да пошла ты в жопу. А вот и концовка. Концовка немного поясняет, что мужья Полины и все без исключения стали пропавшими без вести, а сама Полина гастролирует с известностью знаменитой скрипачки. В общем, она стала плохой или же одержима. В то же время Антон повзрослел и стал одним из самых богатых русских художников, которые рисуют мрачные картины своего детского прошлого. Ранее заячья сущность обещала нам очень большую расправу над нами, которую мы меньше всего можем ждать. Поэтому на этот случай Антон все сделал так, что он сможет умереть прежде чем сделать кому-то больно. Да и живет он один и никого себе не завел. Антон все еще живет прошлым, гугля в интернете интересные случаи пропажи людей. Ему до сих пор мерещатся дикие звери, и он не может понять, что взаправду, а что является ложью. Добиться всеобщего признания Антон сможет только написанием своих произведений, которые всегда будут у людей на устах как придуманные хорошие сказки. Конец. История, конечно, заканчивается неоднозначно, однако разработчики решили сделать кучу или же множество концовок, которые отвечают на те или иные вопросы. Концовки, в которой отвечают на все главные вопросы, к сожалению, нет, поэтому давайте разберем их по порядку, если у меня хватит на это мозгов и терпения. Но перед этим я хочу проверить и показать вам очень интересную вещь. Перед выбором Кати и Полины мы сможем выбрать Полину. Рассказывать об этом выборе нечего, ибо он ни на что не влияет. Он просто показывает дополнительный контент с персонажами. Прогуливаемся с Полиной, с ней все хорошо, но в отличие от Кати, у Полины дома есть телефон, на котором можно вбить разные номера. А что будет, если я позвоню по всем номерам, которые упоминались в игре? Это номер Полины, Ромы, Семена, Вовочки, Кати, Милиции, Тихонова, Бяши и Антона. Алло, Дружище, ты где был? я у Полины. Бляха, это ты. Мне показалось, Бяша звонит. Что ты там вякнул? У Полины? Это не то, что ты думаешь. Я понял. Ты, козлина, решил, что я совсем раскис, и теперь все можно? Поиздеваться вздумал? Все не так. Запомни, ты покойник. Ходи и оглядывайся. У меня глаза везде, понял? Прощайся с близкими. Поселок маленький, бежать некуда. Я тебя достану. Ром, глупо.
Она моя. Мне обещали. Они дали слово. А тебя я уничтожу. Сниму с тебя шкуру и стану спать в твоем мясе. Буду как собака барахтаться в твоих кишках, залитый твоей кровью. Красный! Красный! На проводе. Кто это? Антон Петров, одноклассник Сёмы. Петров? Конечно. Ты не видел моего внучка, Петров? Нет, но к нам в школу приходил милиционер. Все бесполезно. Я жду его, жду. Все глаза выплакала. Боженька, за что ты так со мной? Не надо, не терзайте себя. В гроб лягу, его не увидев. Не сберегла. Сама виновата во всем. Сама. Слушаю. Здравствуйте, меня зовут Антон Петров, и я насчет Вовы. Антон? Господи, ты что-то знаешь о моем сыне? В лесу я нашел варежку. Может, она принадлежала Вове? Понимаете, я помогаю следствию, и любая информация может пригодиться. Следствие? Мальчик, мне не до шуток. Ужасно издеваться над людьми, оказавшимися в такой ситуации. У тебя вообще нет души. Ну и? Привет. Как ты себя чувствуешь? Тебе-то какое дело? Ты что у нас, мать Тереза? Мы с Полиной переживаем. Ах, с Полиной! Конечно, конечно. От нее, значит, звонишь? А она рядом стоит, в кулачок хихикает. Обязательно быть такой злюкой. Я даже не начинала, дружочек. Но теперь тебя ждет сладкая жизнь. Я такого про тебя маме наговорю. Да-да-да. Вовек не отмоешься. Чао-какао. Милиция. Что случилось? Ничего, простите, ошибся цифрой. Лейтенант Тихонов слушает. Да тихо ты, угомонись. Добрый вечер, лейтенант. Петров, кажется. Рад тебя слышать, Петров. Да угомонись, кому говорю. Что-то случилось? Нет, я тут подумал. Ведь за помощь в поимке убийцы должны хорошо заплатить. Ну, как сказать, должны. Ты знаешь, парень, какой у нашего поселка бюджет? Нам бы автопарк милицейский обновить, да решетки на окнах поменять. Да что ты за зверюга такая? Цыц! Алло. А знаешь что? Не в деньгах счастье. Я б тебе за помощь устроил попадание на телек. Да, серьезно. Областное телевидение. Представляешь? А хочешь, Петров, я тебе билет лотерейный куплю. Спортлото. Наверняка и 1 миллион можно выиграть. Понятно. Не надо мне никакого билета. Сидеть! Спокойно, псина. Ну ты чего, Петров? Не раскисай. Держи хвост пистолетом. Все же тип-топ, да? А я побегу. Дело не в проворот. Звони, если что. Договорились? До свидания. Кто звонит в столь поздний час? Чей я слышу грозный бас? Это я звоню самому себе. Что за грустная история? Тебе, наверное, так одиноко, что ты закольцевал звонок. Колечко, колечко, попади в сердечко. Или вот, тоже очень хороший стишок. Раз, два, время колдовства. Гостя поселю, разум ослеплю. 3, 4, 5, не узнаешь мать. Станешь мне гнездом и умрешь потом. Привет, дружок. Я ждал, что ты позвонишь. Долго ждал, совсем загрустил. Раз, два, в средства. Я самого тебя, кто нужен мне. Прячь кто-то внутри зверя. Раз, два, 3. На твою беду я тебя найду. Где ты?
Кто звонит в мою берлогу? Не стыдно вам? Сейчас зима. Надо спать. А вы меня из постели вытянули. Звонят. Молчат. Кто говорит? Раз, два, три, четыре, пять. Мир на части буду драть. Сквозь дорог домой иду. Буду ждать тебя в аду. Алло, это опять я. Послушайте, я не обманул. Я правда нашел Варежку. Вы мне поможете? Вова? Вы отведете меня к маме? Вова, послушай, ты дома. Мама сейчас придет. Главное, никуда не уходи. Это не мой дом. Это лес. Лес? Послушай, как он скрипит. И луна над лесом черная. Кто-то идет в темноте за деревьями из косточек. Алло! Кто-то приближается. Он такой большой, Алло, Вова! такой голодный. Антоша, это ты? Скорее сюда. Спаси меня, пожалуйста. Что случилось? Я не знаю. Не знаю, где я. Как это где? Я звоню тебе, значит, ты дома. Это не мой дом. Здесь железные стены, вещи, накрытые черной тканью. Я сняла тряпку с зеркала и не увидела свое отражение. В зеркале кто-то ходит. Мне так страшно, Антоша. Они меня украли, пытали, Антон. Мне было так больно. Алло, ты исчезаешь. Где мои ноги? Нет, я не хочу исчезать. Пожалуйста. Чую. Свежая кровь. Молодая, сладкая кровь. Ты пахнешь жертвой. Где ты, мальчик? Не вешай трубку, чтобы мы могли выследить тебя. Даже несмотря на то, что все это лишь выдумка, в любом случае очень интересно, что же скажут по телефону. А так, концовка заканчивается тем же, чем и концовка с Катей. Отказом от таблеток и продолжением сюжета в дальнейшем. Концовка номер 2. Кома. В любой из концовок, где мы выбираем либо Полину, либо Катю, предстоит выбор, принимать таблетки или же нет. В этот раз можно попробовать принять их. Концовка отлично показывает, что наш герой счастлив с той или иной девочкой, однако все это лишь сон в коме. В тексте разглашают о том, что Антон какое-то время пролежал в коме, он очнулся и тут же исчез в небытие, как и его сестра Оля, в один и тот же день. С Полиной та же концовка, так что ничего интересного. Концовка номер 3. Любовь до гроба. Мы с вами не шли по пути Полины, ибо Полину уже занял Рома. Но если откинуть дружбу и выбрать Полину, то Полина отдаст кулон, который будет оберегать главного героя. Приходим к ней домой и знакомимся с тем самым дедом Харитоном. Раньше дедушка был кукловодом, но из-за несчастного случая все куклы сгорели. И этот дед настоящий катающийся мем, который разорвал ТикТок своей популярной фразой. Скерлы. Вот, к примеру, в прошлом веке простому люду тяжко пришлось. Денег у них тогда мало было, а еды и того меньше. Точь в точь, как подались тогда крестьяне разбойничать, тайгу обворовывать. Кто карася ухватит, а кто и гуся. А главный егерь мало того, что не препятствовал, так еще в первых рядах браконьерствовал. Самым зажиточным стал на селе. Погреб того и гляди лопнет. Так и кричал егерь на всю округу: «Я в лесу хозяин». Обзавелся он, значит, семьей, слугами, да каким-никаким имением. И на радостях пир закатил горой аж до самой ночи. А как 12 пробило, собаки залаяли. «Идите, — кричит егерь слугам, — собакам кости бросьте». Через время в ворота застучали. «Идите, — кричит семье, — гостей прогоните». Остался он за столом один. Никто воротиться не спешит. Слышит, собаки завыли
и смолкли. И тут со страшной силой в дверь забарабанили. Бах! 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 Егерь от страха, едва живой, в погреб помчался. Замком щелк. Вдруг голос из-за двери. «Милый, это я, жена твоя, отвори! В жизнь не открою!» Голос стал грубее, напористее. «Изголодалась я, любимый, дай хоть чего-то из закромов!» «Уйди, уйди, Христом заклинаю!» — закричал егерь и упал молиться. Тогда голос как гром грянул. «Целиком не выйдешь, хоть кусок мне отрежь!» Егерь вне себя от ужаса просидел в подвале до первых петухов, а как показаться отважился, то нашел своих слуг и родных повешенными на собственных кишках вдоль тракта. Глядь, а в имении уже дикие звери хозяйничают. Потому что нету тайги границ, она частично в нашем мире, отчасти там, где ночь никогда не кончается. Егерь пытался, сломя голову, бежать из проклятой деревни, но истинный хозяин леса настиг его в пути. И что же с ним сделал этот хозяин леса? Спроси лучше, чего он не сделал. Дед также рассказывает интересную историю о человеке-охотнике, который жил припеваючи, однако его постиг хозяин леса с загадочной концовкой. Думаю, дед Харитон рассказывает историю про себя самого, но каким-то образом прошлый хозяин леса ушел, и теперь вся власть перешла к деду. Так что дед Харитон и есть тот самый хозяин леса. Полине хорошо, она вовсю клеится к Антону, однако Антону нужно уходить, и Полина впадает в дикую истерику с мыслями, что поскорее хочет свалить из этого ужасного места. Но в худшем случае, из-за недоверия к Полине, от клона можно отказаться, что по итогу приведет к тому, что Рома очень сильно будет ревновать к Полине до такой степени, что готов будет за нее убить. Антон умирает, не дожив до 5-го эпизода, а Рома теперь несет особо тяжкие. Убийца подростков. Концовка номер 4. Самопожертвование. Исходя из правильного выбора пожертвовать собачатиной, давайте немного притворимся тупыми, а сами выберем всех по очереди, но при этом никого в дом не впускаем. И появляется выбор самопожертвования, то есть выбираем Антона, Антон отвлекает максимальное внимание зверей и спасает свою сестру, жертвовав собой. Антона похоронили, а спустя большое количество времени нам показывают, что Оля живет очень хорошо, трудолюбивый муж, изредка ее мама Карина приезжает погостить и понянчить детей, но прошлое ее не отпустило и иногда вылезает флешбеки. Костя все же успел приехать, но приехал он уже тогда, когда Антона не стало, и он спас Олю. К слову, своего второго ребенка, мальчика, она назвала в честь своего брата. Концовка номер 5. Обман. Если все-таки принять те самые угощения, то вмиг на следующий день мир полностью преобразуется в сказочный. Жульку приютил отец, сестренка счастлива, да и в принципе всей семьей мы скоро поедем в Диснейленд. Ибо у отца огромная прибавка к зарплате с премией, с Полиной тоже все хорошо, но в этот же миг все погружается во тьму. Попадаем на 5-й эпизод, где заключительным выбором будет впустить маму в дом. Мы отлично знаем, что мама является одним из старых зверей леса, она скармливает детей зверям леса, а родители чтятся пропавшими без вести. Концовка номер 6. Апокалипсис. Все так же принимаем угощение, не впускаем никого в дом и в качестве жертвы выбираем Олю. Антон окончательно сходит с ума и постепенно превращается в того, кем так сильно не хотел быть. Звери растерзывают Олю, маму, папу, и все заканчивается большой трапезой своих близких. А звери рассказывают историю про зверей, где каждый смог укусить Луну, но кроме Зайца, который разделил свою силу между своими детьми. Что очень похоже на Карину и ее детей Антона и Олю. Это объясняет внезапные галлюцинации у этих двоих. Теперь новый Заяц Антон, что поглотил всю мощь своих родственников, и он наконец сможет откусить Луну. Весь мир погряз в хаосе. Море крови, разрушенная планета. Сам Заяц уже может спокойно есть целые звезды и благополучно поглощать космос.
Концовка номер 7. Безумие. Отказываемся от угощений и в качестве жертвы выбираем Олю, Полину или Рому. От любого исхода звери обманывают Антона и отступают, но при этом Константин прибывает в дом во время жертвоприношения зверям. Очевидно, что милицейский сразу обвинил Антона во всех убийствах, а также обвинит в полной невменяемости и придуманности зверей леса. Такс, кто, говоришь, заглядывал вам в окна? Звери. Алиса, совушка, медвежутка, волчик. Они были голодными, понимаете? И зайчик сказал, что я должен буду их накормить. Какой еще волчик, зайчик, блядь? Зоопарк на выезде, что ли? На меня смотри, щенок. Слыхал, что делает с организмом галоперидол? Им колют психов, мышцы скрючиваются. Адская пытка. Хочешь попробовать? Нет. Ты знаешь, что это? Витамины. А что такое шизофрения, знаешь? Психическое расстройство. Именно, сынок. Это болезнь. Ее сопровождают нарушения мышления, неумение управлять эмоциями, сны наяву. Есть лекарства, подавляющие болезнь, но они не всегда срабатывают. Семена ты нагнал в чаще после вашей стычки. Катю увел под предлогом поделиться каким-то секретом. Вову случайно встретил на прогулке в лесу. Возможно, ты хотел поиграть с его автоматом, а он не давал. Перестаньте! Сложнее с Сенечкой. Она пропала до твоего переезда сюда, и это долго сбивало нас с толку. Но я вспомнил. Твоя бабка похоронена здесь, не так ли? Это все не взаправду! Это все сон! Приводит несколько фактов и доказательств того, что все убийства детей совершил именно Антон, хотя на самом деле это всего лишь совпадение, но Константину хватило и простого убийства наших друзей наяву, умалчивая про улики на всех местах преступления. В свои дни Антон доживает в лечебнице для душевнобольных, а в новостях пишет, что пропажи в том поселке все еще продолжаются. Что произошло с остальными героями произведения, история умалчивает. Концовка номер 8. Исчезнувшие в ночи. Принимаем угощение, не впускаем гостей и выбираем в качестве жертвы Антона. Антон жертвует собой, но в этот раз диким зверям было наплевать на выбор Антона, поэтому они съедают всех, причем и вправду всех. Весь поселок опустел, а другие соседние деревни теперь живут в страхе, надеясь на самое лучшее. Концовка номер 9. Бяша. Делаем все то же самое, что и в самом первом прохождении, когда я пояснял за сюжет, но на этот раз обнимаем Полину в машине. Будущее почти такое же, что и в первой концовке, однако Антон связал свою жизнь с Полиной, чего мне так не хотелось. Но не суть. В один момент герои прибыли в психушку своего старого поселка, ведь в ней сейчас лечится тот самый Бяша, который ранее числился пропавшим ребенком. Бяша не идет на поправку, однако возглавил среди детского отделения арт-работы. После случившегося в детстве Бяша поехал кукухой. Даже несмотря на то, что хозяина леса в живых нет, Бяша остался заложником своих страхов и паразита, который отравляет его мозг и заставляет делать жуткие вещи. Прогоните! Прогоните ее! Уходите! Вместе с этой бестией! Куда вы меня везете, на? Ты знаешь куда. Плохина! Ты... Зачем ты привел бестию с дьявольской улыбкой? Скоро узнаешь. Наслаждайся поездкой, дружок. Оказывается, что Бяша с помощью психически больных детей продолжает делать маски и продолжает дело беса, пожирать детей и возглавлять новую стаю. По его душе и прошли главные герои, ибо Бяша остается последним, кто оказался околдован чарами жуткого леса. Ты помнишь мою бабушку? Оставьте меня в покое, на! Бабушка жила здесь и ходила в одну очень старую церковь при монастыре. Я вас не слушаю, да? Умирающий монах рассказал ей, что зло бродит по миру, но божьи создания присматривают за людьми. Создание.
ноябре монах дал бабушке вот это. Нам с Полиной потребовались годы исследований, чтобы понять. Внутри спрятана реликвия для связи с ними. С ними? С небесными заступниками. У всех народов есть заговоры, ритуалы, помогающие вызвать этих сущностей, чтобы бороться с такими, как ты, дружок. Антон и Полина смогли сделать трепанацию черепа, чтобы вынуть паразитов из мозга, что так давно отравляли разум молодых. Помните, я говорил про флейту? С помощью флейты паразиты перестраивают человека, чтобы в конечном итоге он стал зверем леса. Главные герои вылечились, остается только Бяша. Бяша противится и не хочет лечиться, поэтому как будто не было трудно признавать, придется его убить. За все это время наш Антон немного тоже поехал кукухой, ибо какая-то небесная тварь направляла его все это время, чтобы избавиться от всей нечисти в лесах тайги. Полина и Антон проводят обряд, сжигая Бяшу в том самом черном гараже. Неужели Антона обманул его собственный разум? Насколько правильным поступком можно это считать? Но небесная тварь пообещала забвение, что и случается с героями. Они забыли свое темное прошлое с убийствами детей, и в последний момент звонит Оля. Говоря кратко, happy end. Вскользь упомяну, что благодаря конфетам Алисы дети и были околдованы, ведь в конфетах были те самые паразиты, которые превращали детей в зверей леса. Как я и говорила, каждая новая концовка отвечает на те или иные насущные вопросы. Ну, продолжим дальше. Концовка номер 10. Алиса. Эту концовку я считаю самой лучшей, ибо она звучит и выглядит краше всего, что мы до этого видели. В предпоследнем выборе, когда бес нам предлагает одеть маску, подскачивает Алиса. Беса мы все так же убиваем и вместе с Алисой отдаем Оле своему отцу. А сами мы принимаем полный облик зайца, при этом клянемся друг другу с Алисой оберегать этот лес до конца своих дней. И с дня до дня Алиса и Антон вовсю веселятся, кушают местных зверушек, пугают детей, но последнее лицо, которое мы видим, это лицо бандита с заячьей губой, который и вправду был бандитом и в основном пришел по душе отца Антона. Бандит является киллером и заслуживает только плохого. Вот таких мы и решили с Алисой убивать. Наступила весна, и время от времени Алиса вместе с Антоном принимает облики настоящих четвероногих зверей. Антон забыл свое прошлое, и они стали верны друг другу. Как же это мило, прям не могу. Оля осталась жива и продвинула свой бизнес в ТикТоке, что помогло хорошо разбогатеть и жить счастливо. Концовка номер 11. Вера. Идем по пути Полины и принимаем от нее кулон, который позже спасает главного героя аж 2 раза. Убиваем жульку, впускаем домой Полину, и главным выбором у нас будет Вера, то бишь крест. Выбегаем из дома, вовсю продолжаем верить, звери убивают Олю, но мы все еще верим в Господа. Из неба приземляется какое-то космическое божество с большим количеством глаз, которое мельком начинает палить лес. Еще раньше бабушка рассказывала нам в детстве, что при помощи креста можно призвать небесное божество, что и случилось. Звери пропали, папа нас подбирает на машине, да и мама тоже цела. Но Оли в живых больше нет. Антон все так же известный художник, а Полина популярная скрипачка, причем уже в декрете. Вместе с родителями на Новый год они получают подарок от старого друга, в которой хранилась маска зайца. Выбора у нас нет, надеваем ее, вспоминаем все то, что произошло в детстве, и это не есть хорошо. Потому что мы становимся кровожадным зайчиком. Известный художник Антон Петров убивает своих родителей и свою беременную жену, а сам сейчас находится пропавшим без следа. Концовка номер 12. Оля. Вместо креста выбираем тот счастливый коготь, который нас спасал все это время. Герой выбегает из дому, где предстоит следующий выбор, кому отдать этот амулет. Выбираем, естественно, в первую очередь Олю. Оля спасается, а Антона с Полиной убивают звери леса. Расследование продолжается. Концовка номер 13. Амулет. Если Антон возьмет амулет себе, то отчасти да, он спасет его, но прикол в том, что оказывается амулет является подарком дедушки Харитона, то бишь хозяина леса. Может, амулет и защищает Антона от зверей, но от самого владельца амулета точно нет. Харитон трезвонит флейтой, заставляя выйти паразита из головы Антона. Все дети умирают, а местные СМИ считают, что детей убили обычные дикие животные, за что будет считаться как несчастный случай, и никто не прознает про настоящее бытие этого жуткого леса и их обитателей. Концовка номер 14. Животная ярость. Когда Полина вместе с Олей падают в сугроб, решаемся спасти не Олю, а Полину. Но этот выбор чреват, поэтому каждого по очереди съедают звери. Лакомство зверям успешно подано. Концовка номер 15. Мама.
Обязательным условием для этой концовки это убедить Константина приехать к нам, и все так же поднимаем из сугроба Полину вместо Оли. Оля погибает, а наши герои выживают, теперь одеваем маску. Мама зайчиха нас ест, говорят, что она вернула свое дитя обратно в свое нутро. Теперь, когда зайчиха съела своего зайчонка, она сможет допрыгнуть до Луны и откусить от нее лакомый кусочек. Концовка номер 16. Прошлое. Делаем все то же самое, что и в первом прохождении, но только указываем ложный фоторобот и выбираем в самом конце также спасти Полину из сугроба. Оля остается мертвой, но на этот раз Костя отправляет детей найти помощь в ближайшем частном секторе. Рома по пути погибает, и мы вместе с Полиной надеемся на самое хорошее, пока Антон не видит открытую могилу со своими родителями. Киллер застреливает Полину, и с последними воспоминаниями о своих близких Антон погибает от удушения киллером. Киллер был объявлен в розыск. Жутко, ничего не сказать. Концовка номер 17. Прошлое 2. Условия не меняем, но теперь спасаем Олю. Происходит все один в один, только на этот раз сестренка тоже видит могилу родителей. Антон душит киллер, а Оля вовсю пытается спасти нас, что ей не удается. Вся семья погибла от рук киллера. Концовка номер 18. Пропавшие. Делаем все по канонам, фоторобот, кидаем Полину и делаем максимально правильные выборы. Но из сугроба опять вытаскиваем Полину, лишаясь Оли. Тихонов победил в битве, и теперь он будет новым хозяином леса. А мы вместе с Полиной улепетываем в глубокую черную и ночную глушь. Оля мертва, а Полина с Антоном числятся пропавшими детьми. Концовка номер 19. Пропавшие 2. Все то же самое, но пропадает уже Антон вместе с Олей. Числятся пропавшими. Что еще сказать? Концовка номер 20. Надежды нет. Опять же тот же исход, но на этот раз мы только никого не впускаем домой. Кормим зверей тухлятиной, выбираемся вместе с Олей на снег, и обоих жестоко растерзывают звери. В этой игре нет какой-то самой идеальной, максимально доброй концовки, но в этом и есть вся прелесть новеллы. Каждая концовка объяснит тот или иной момент в игре и отвечает на множество вопросов. Опять же, повторюсь, моя очень любимая концовка — это концовка с Алисой. Есть в ней что-то такое, что меня очень привлекает. Игра получилась очень жуткой, с классным саундтреком, своим неповторимым темным дизайном и интересным сюжетом, а также персонажами. Наконец-то история закончена, и каждый человек, ее проходящий, будет решать сам, что для него будет по большей степени правильным поступком. Еще раз выражаю огромную благодарность разработчикам, а вам большую благодарность за проявленное терпение в течение всего видео. Надеюсь, вам все понравилось. А я напоминаю, что у меня есть ТГК, беседы ТГ, Бусти, донаты, Дискорд и прочее. Обязательно пишите в комментариях о своих впечатлениях в этой истории. Ну и конечно же, я не всевидящая, можете указать на ошибки или моменты в игре, которые я могла пропустить. Извините, но я старалась как могла. На этом все.